Для нас это было такое бедственное положение. Город остался больше, чем на двое суток без воды. И я очень рад, что наши люди, самоотверженность, просто отнеслись к этой работе. Нам помогали все, и обл. администрации. И я постоянно общался с губернатором, который направил своего заместителя. И здесь нашей компании, кто? Одесский припортовый завод, порт, наши бизнесмены, все были здесь. И это две, двое с половиной суток мы были здесь. Потому что знали, что это ЧП и это относится имеет отношение к каждому человеку, каждому жителю нашего города. И сегодня мы уже как бы подводим итоги уже не только того обводного коллектора, который дали воду и так дальше. Нет, мы уже завершили работу э, там почти полутора километрового коллектора, и мы уже теперь знаем, что дальше делать. Мы сейчас будем менять всю канализационную систему всего города, и, и скажем так, что уже имеем определенный опыт, мы уже знаем организации, которые могут с этим справиться, специалисты есть, поэтому я еще раз говорю, что я сегодня больше всего благодарен тем людям, которые стояли в траншее, которые стояли в сапогах в воде, которые работали непосредственно вот этой на ну, скажем так, на авари... ну, исходили из аварийной ситуации, которая была в данный момент. Поэтому людям спасибо, а жителям всем спасибо за терпение, что они верили в нас, что мы выйдем из этой сложной ситуации. Ну, знаете, никто, во-первых, не думал, что это так надолго. Первый осмотр мест предположительно прогнозировал буквально там, ну, часов 5-6, и авария будет ликвидирована. Но когда поняли, что нужно предпринимать какие-то другие меры, когда приняли решение о строительстве обводного коллектора, то стало, ну, как бы решения не приходили все в процессе, потому что э, на стройке постоянно здесь был и мэр, и первый зам Пороскевич, который возглавил как бы, штаб. И, конечно, все думали о деле, а когда стало понятно, что это надолго, и что людей даже, даже практически невозможно отпустить домой переодеться, не то что там покушать, то, конечно, тут уже начали быстренько думать о том, что же делать. В первые сутки на себя этот удар э, взяла группа МЧС э, во главе с нашим начальником-папировником. Они и бутерброды делали, и чай делали, и на вторые сутки нам уже передали и термосы, и разделочные доски. Ну и как-то все оно пришло вот так потому что еще же рабочий день был, то есть как бы это четверг, пятница, то есть как бы еще какая-то есть работа, опять-таки мы еще до конца, может быть, не понимали масштабы всего того, что нас ждет, но понимали, что людей кормить нужно. И тут, конечно, большое спасибо и комбинату детского питания нашего, который откликнулся, и больницы наши готовили, они у себя, а мы уже тут, конечно, тут понимали, что все же люди на местах, все работают, школы не останавливают свою работу, кормят, больница тоже как бы они не могут Уехать. Ну и так и получилось, что вот мы с Людмилой Владимировной и Наталья Валерьевна Гнеушева из УЖКХ, то есть как бы если в дневное время мы еще там работой своей занимались основной, то вечерние, вот выходные, как раз суббота, это же как раз было перед Пасхой, мы уже там Николай Мариан Черепневский Пасхи уже привез свежие сюда как бы на коллекторы, мы уже старались, конечно, чтобы люди, которые здесь работали, не остались голодными, потому что труд физически был очень тяжелый и холодно было в то время, очень, особенно в ночное время, мы старались, конечно, чтобы и чай горячий, был и кофе, и бутерброды, и, конечно, горячая какая-то пища в течение дня. Ну и старались, конечно, в этой ситуации никого не напрягать, там, допустим. И школ, там, и детских садов, конечно, можно было, и люди спрашивали, ну как-то так взяли на себя эту миссию, и я думаю, что в этом ничего такого нет, потому что многие нас потом упрекали, что вы неправильно организовали работу, нечего начальству было самому тут носиться с тарелками, с едой, ничего в этом такого нет. Мужчинам мы ничем помочь не могли, в физическом плане, профессионально какую-то работу, связанную с ликвидацией аварии, мы выполнять не могли, но чем могли, тем помогали, как бы и старались к этому не привлекать большое количество людей, не отвлекать их от подготовки к празднику, потому что он тоже шел. Понятно, что мы все равно были бы здесь. И с нас ни шапка не упала, и нам это было не тяжело, и нам было приятно, что люди были благодарны за эту тарелку борща и каши, и, и чашку чая, которая была сделана и подана им вовремя. И вы пообещали, что в конце работ вы угостите всех кашу, да, накроете? Да, но это было не тогда, это уже когда мы вручали грамоты, когда стало понятно, что уже и все необходимые меры предприняты для выделения денег уже для строительства капитальной этой ветки, да, что уже есть и проекты, все необходимые документы. И когда вручали грамоты, уже работы начинались по ну, уже по строительству капитальной этой ветки. Поэтому мы пообещали, когда она будет закончена, мы обязательно здесь же на коллекторе сварим гречневую кашу с тушенкой и обязательно отметим это дело. Вот все вместе еще раз соберемся и уже, ну, немножко в другой обстановке сможем пообщаться. Это была большая, огромная работа. Весь город знает, как это все происходило. Действительно, была аварийная ситуация, и город был вынужден остаться без воды. И действительно вопросы решали глобально. Мы в городе Южном, э, областной совет, губернатор, все подключились. И действительно, врально ввели работу для того, чтобы в течение, буквально нам ставили с разные страшные сроки, что это до двух недель может быть город в таком состоянии. Удалось, так скажем, мобилизовать все силы, работа велась круглосуточно. В течение трех дней были работы закончены, и вода на город уже была подана. И тогда как бы прозвучала такая фраза, мы сейчас часто собирались, работали с ночами, вот, и сказали, что когда все закончим, работы будут полностью выполнены. А здесь большой объем работ, все-таки полтора миллиона выделено было из областного бюджета оперативно для города Южного. И мы без области бы не просто не справились с этой бедой. И когда мы сказали, работы все закончим, потом всех, тех, кто работал здесь, те подрядчики, которые здесь трудились, потому что они тоже работали вне графиков, вне нормативно, так скажем, без оплаты, работали, делали работы наперед, сказали, мы закончим, мы всех соберем, мы хотим сказать всем слова благодарности, спасибо каждому обязательно. Ну и, скажем, накроем такой стол, на котором мы как раз уже можем вот торжественно отметить окончание этих работ. Потому что и город весь ждал, когда это все, конечно, уже у нас будет в благополучном режиме. Мы это оперативно сделали. И у нас есть, действительно, мы исполнены благодарности людям за тот тяжелый объем работы, которую они выполнили и вынесли на себе в эти вот дни, действительно. И мы хотим сказать за это спасибо, и это главная суть сегодняшнего мероприятия. В этот момент нужно было правильные принять скажем так, пути для того, чтобы этот вопрос решить. Ну и сегодня на протяжении всей этой стройки мы подъезжали сюда неоднократно с вами, мы следили за этим строительством, мы делали все необходимые вещи, безусловно, именно все ветви власти это делали. В области было выделено полтора миллиона гривен, остальные деньги были выделены Южненским городским советом. Дай бог, чтобы этот, как бы эти аварии никогда больше не случались, поэтому есть уже какие-то Дальнейшие мысли, мысли как бы на предотвращение этих ситуаций. Более 30 лет в системе водоснабжения, канализации, теплоснабжения. Это все те первые действия, которые нужно сегодня продумывать для города Южный. Тем более будут строиться новые микрорайоны, новые микрорайоны доступного жилья. Там, безусловно, будут заложены уже новые трубы, новые канализации. А то, что сегодня будет происходить, скажем, со старыми, их нужно просто приводить порядок, менять. Новые технологии, новые трубы, новые диаметры, и все это нужно как бы приводить в порядок. Самое тяжелое было то, что гаражи были, находились на, непосредственно на коллекторе. Невозможно было работать. И искали пока из людей, пока с их открыли, убрали эти гаражи. Вот это вот самая сложность. При случае хочется сказать большое спасибо работникам АПЗ, коллегам своим, можно сказать, которые постоянно выручают нас на, ну, по работе в городе Южном, и также которые принимали очень большое участие здесь. Сами бы мы абсолютно бы ничего не сделали. У нас нет ни техники, ничего. А благодаря вот этой сплоченности всего города, предприятий Южного, была устранена эта авария.